Лидер украинской партии «Батьківщина» Юлия Тимошенко вновь сменила имидж. Снимки появились на портале «Страна.ua» в понедельник, 25 января. Бывший премьер-министр Украины пришла на заседание Согласительного совета Верховной Рады в новом образе. По информации издания, последние несколько лет она появилась на публике в очках. Однако в этот раз она пришла в свет без них. Кроме того, 60-летняя Тимошенко изменила прическу. Она уложила волосы волнами и закрепила на затылке заколкой. А раньше лидер украинской партии «Батьківщина» чаще всего заплетал волосы в косу и укладывал ее вокруг головы короной, бубликом. Ранее, в ноябре 2019 года, украинский политик Юлия Тимошенко вернула на голову бублик спустя 5 лет. Ее запечатлели с новоизбранным президентом Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Сообщалось, что для этого Тимошенко 5 лет появлялась на мероприятиях с распущенными волосами.